С начала года карт-бланш по отлову, содержанию и стерилизации четвероногих в регионе принадлежит частному приюту под руководством Андрея Илюшени в Сасове. 4 муниципальных образования заключили с ним контракт. Но после опубликованных зоозащитницами видео о том, как в приюте содержат животных, общество всколыхнулось. В Сасово отправились с проверкой прокуроры. Территория приюта не огорожена по периметру. В приюте отсутствуют помещения, условия для содержания ослабленных собак и животных, не приспособленных к содержанию и сну при низких температурах, размеры клеток, в которых содержатся собаки, не соответствуют минимально допустимым нормам и прочее. Кроме того, допускались нарушения порядка деятельности приюта в части оформления учетной и отчетной документации. Прокуроры выписали предписание устранить нарушения. Сасовский приют перестал принимать животных, и теперь отловом никто не занимается. А значит, в скором времени проблема безнадзорных животных усугубится. Вопрос требует экстренных решений, подчеркнул зампред правительства области Дмитрий Филиппов. По мнению депутатов Гордумы, нельзя доверять полномочия предпринимателям, которые в первую очередь будут стремиться извлечь выгоду. Городская служба по контролю за безнадзорными животными, которая 5 лет успешно справлялась с задачей по отлову и стерилизации брошенных питомцев, сейчас связана по рукам и ногам. Устав учреждения теперь разрешает сотрудникам только собирать по городу погибших собак. Сокращен штат МБУ, нет машин. Задача городских властей сейчас, по мнению зампреда правительства Дмитрия Филиппова, найти возможность возобновить отлов силами городской службы. Городу изыскать средства на материально-техническое обеспечение МБУ и соответствующие, если необходимо, изменения в устав для возобновления его деятельности. И третье, управлению ветеринарии рассмотреть возможность внесения изменений в части госзадания. Одновременно надо решать вопрос с созданием приюта. Как отметили на совещании, подходящая площадка есть в поселке Храпово – 3 гектара земли. Правда, есть нюансы, связанные с изменениями в генплане и организации приюта. На это может уйти около года. Как отметил Дмитрий Филиппов, правительство предпримет все меры для того, чтобы ускорить процесс и подключиться к поиску меценатов и спонсоров, которые помогут запустить его на первом этапе. Дарья Филаткина, Марина Фадеева, Алексей Кузнецов. Новости Рязань.